ever al fresco World Cup draw in the Velodrome in Marseille, prefaced as it's now about to be by a celebrity match, Europe against the rest of the world, in which all 32 nations will be represented. And you know, at about the break of dawn this morning, the loud raining sound heard throughout the city of Marseille was the collective and mighty sigh of relief from Michel Platini and the French organizing committee, who woke up to discover pleasantly that that unique and notorious French phenomenon called the Mistral had blown itself out. Last night, the vicious northerly wind would have laid Ray Clemens, from whom you'll hear in just a moment, and myself flat out on our backs, even though we had a very significantly abstemious evening. Had it not disappeared, then these players, just about to come out in front of this very festive crowd, wouldn't have been able to turn in a game of football worthy of the name, and the draw itself might have been blown into the Mediterranean. As it is, with impeccable timing and hopefully a portent for the rest of the World Cup, we now have a very crisp and pleasant afternoon for football. Only the slightest of breezes blowing, a festive crowd, and we're set for a unique hors d'oeuvre for the draw itself, which will commence at about 5 to 7 Central European time, 5 to 6 in the UK. And that, as any schoolboy interested in football would tell you, that's Michel Platini. And indeed, they brought the kids in at the start of this World Cup. And I suppose you might say this is it officially starting even before the draw, because children from the French SOS villages are giving the fair play flag to Michel Platini, the man who will give up his presidency of FIFA, Jean Habelange, presenting the medals to the players who've been brought together, assembled, and I may say, not without some difficulty by Michel Platini. Many players wanted to come, the clubs refused to let them do that, for perhaps very obvious reasons. That Gabriel Batistuta, by the way, one of the most exciting players in Europe. He'll be matched up by Ronaldo, appearing tonight as well. Paul Ince for England. We'll go through the teams, of course, later on in the day. There's a gentleman, we saw him last night. He's treated almost as if his entourage is a kind of footballing papacy, with great reverence. Although at the back of it all is the thoughts of who's going to be the next president. Well now, you've heard of the phrase mad dogs and Englishmen. I'm not saying that the Englishman sitting beside me comes into that category, but there's a certain daring do about a man who comes down to temperatures of only 5 degrees without an overcoat. We've managed to get a major sporting firm to help him out. His teeth are not chittering, and of course I'm talking about Ray Clemens, former England international, who's sitting beside me at the moment. And Ray, I'm sure you wish you had a football strip on a day like this. It's crisp, it's good, and I think we'll get a very creative game. I'm sure we will. I mean, I was worried like yourself last night when I landed here in Marseille, because the wind was horrendous, and it was the sort of wind that spoils a game no matter what quality of players you've got onto the field. But thankfully we've woken up this morning, and yes, it's a little bit cold and a little bit crisp, as you say, but there is very little breeze here, and certainly these players will enjoy getting out and moving around on that pitch, because they won't want to be stood along around too much for the presentations as they are doing at the moment, because it's the sort of day, if you do stand around too long, you will get cold. Well, Michel Platini gambled on this. He presented this idea to FIFA. It could have come off very badly for him if, for example, we had it in the calendar for yesterday. It would have just been impossible. Yes, I'm sure it would. There was no way the way the wind was yesterday that this, certainly the draw in a couple of hours, could have been held outside, I'm sure, and they'd have had to quickly rearrange it indoors in one of the halls close by, I'm sure. But thankfully it's worked out for him. It's interesting, Michel has now got his overcoat on, because when he came out to be presented with the fair play flag, he actually just came out in a jacket. But like my good self, he's decided an overcoat's not a bad idea here today. One of the players drafted in at the last moment, Gordon Jury from Scotland. As I said, all 32 nations represented here. It's a gamble, it's paid off for him, and that's a smile of relief by Platini, who, by the way, recently has been criticizing some of the cities and the effort, as you know, dispersed throughout France in not publicizing the event enough. There's the European side. Andreas Kopke, of course, is the German in the side. And then we go down to Heimo Pfiffenberger from Austria, Billy Costa Cutter from Italy, Yero from Spain, Lemain coming from Belgium, Paul Ince, of course, from England, Zidane, France,
Balakov, Romania, Lakatus, Romania, Bulgaria, Balakov, Lakatus, Romania, Kleiber, Holland, and Alan Boksic from Croatia, who got a huge cheer when he appeared because, of course, Ray, he played for Marseille. He's a local boy, they think, here. Yes, I think the two biggest cheers were for him and obviously Kopka as well. He got a tremendous cheer as well. So, yeah, very popular players here, and now the players are starting to break away, and I think they'll be pleased to get away from that presentation. There are the two coaches, Carlos Alberto Pereira in the foreground and Franz Beckenbauer in the back. Here is the rest of the world team, Songo from the Cameroons, followed by Ko Hong from Korea, Magas from Kanu. Kanu, who is not playing in the game, I think he's going to be a substitute in this game. Number five, Nebet from Morocco, six, Berna from Mexico, Nakata from Japan, Salimi from Tunisia, Batistuta from Argentina, of course, the great Ronaldo from Brazil, and Soleimani from Saudi Arabia, and finally David Nyati from the Republic of South Africa. At the far end there, as we show you the substitutes, that was a last minute change, by the way, Kanu coming on onto the subs bench. We thought he would play from the start. Well, Vessier, the French referee, World Cup referee, of course. You're about to see Europe against the rest of the world, followed immediately on Eurosport by the World Cup draw. And by the way, throughout the whole of Marseille, I have to say, and I hope you don't mind the self-promotion, everybody was watching Eurosport all day in the media centers, in the various hotels and so on. Eurosport has been providing a real cornucopia of football from prior World Cups and looking at special players, and that was avidly gobbled up by the world's media who've been assembling here over the past couple of days. So, from our vantage point, looking down on this pitch, it looks like an absolutely perfect and even surface for what we hope will be an inaugural game for the World Cup to set the tone. Creative and entertaining. And the rest of the world, of course, playing in these blue jerseys as Zidane goes across there to cover. Well, blue, maybe I'm just a little bit off the color, that kind of purplish kind of color. Will we settle for blue, Ray? We'll settle for blue, I think, yes. Touch back inside by Nebet. Nebet, as I said, comes from Morocco, but playing his football now in France, finding it very difficult in Spain. And that's the dash forward by Ronaldo. Loud roar as Zidane gets into the game here. There he is. He was born in Marseille, Zidane, and that's a perfect pass inside. And there's a chance to go. The opening goal. The goal scored there by Lakatus. Lakatus, who has been selected at the last second. He was supposed to be a sub. Opens the scoring in exactly 1 minute 15 seconds. Ray. Well, really, it was a delightful move started by Zidane there, but it was a terrible the rest of the world defense. Obviously there's going to be a lot of football tried to be played. I think the ball here is tried to be delicately played out here. It's a terrible pass to Lakatus. He just can't believe his luck and just strikes it, giving Songo no chance whatsoever there, just going into the side netting. But really was poor defending from the centre half there, Nebet. It really was a poor clearance. Lakatus, the Romanian international, he's been around a bit now with Oviedo in Spain, having played, of course, with Batistuta at Fiorentina. Collins tried to open it up again. Played down there by Nakata, Japanese player. Ronaldo, that's a lovely little pass through the middle and neatly cut off there by Yero. Итак, матч Марселя только что начался, и уже счет 1-0. На первых же секундах сборная команды Европы
бросилась в атаку. Неудачно сыграл центральный защитник Нуреддин Найбек из Марокко. И Мариус Лекатуш из Румынии ударил точно в нижний угол. У нас будет возможность, вам покажем этот гол. Итак, в белой форме сборная команда Европы, в синей форме сборная команда остального мира. Составы команд. Сборная команда Европы. Вратарь Андреас Кепке представляет Германию, а выступает он за местный клуб Олимпик Марсель. Капитан команды Хаймо Файфенбергер, австриец, выступает за немецкий клуб Вердер. Четвертый номер Алессандро Костакурта, Италия, Милан. Пятый номер Фернандо Иеро, Испания, Реал. Доминик Лемуан, Бельгия, играет в Испаньоле. Красимир Балаков, номер 7, Болгария, Штутгарт. Восьмой номер Пол Инс, Англия, Ливерпуль. Девятый номер Патрик Клюверт, Голландия, выступает за Милан. Десятый номер Зинедин Зидан, Франция, играет в Ювентусе. Простите, европейцы снова атакуют. Вот Лекатуш, который забил мяч, сделал передачу назад. И под 11 номером выступает Ален Бокшич. Хорватия, играет в итальянском Лацо. Главный тренер команды — немецкий специалист, известный в прошлом футболист Франц Бекенбауэр. Синие. Сборная команда остального мира. Вот они атакуют. И сейчас Габриэль Батистута был случаем. Итак, вратарь Жак Сонго-О, Камерун, играет в испанском клубе Депортиво. Игра, смотрите, как быстро пошла. Так одна за другой. Не успеваем составы назвать, потому что вновь атакуют европейцы. Второй номер Мьонг Бонг Хонг, Корея, выступает в японском клубе Белмер Харацука. Третий номер Хавьер Маргас, Чили, Университет Католика. Пятый номер Нуреддин Найбет, Марокко, выступает в испанском Депортиво. Шестой номер Марселина Бернал, Мексика, за клуб Монтеррей выступает. Седьмой номер Хидегоши Накат. Вот, кстати, мы вам показываем. Нет, это не повтор гола, это повтор это эпизода, когда бил Рональдо. Ну, дальше он состав называет, потом мы повтор еще сделаем. Марселина Бернал, шестой номер Мексика, Монтеррей. Хидегоши Наката, седьмой номер, он в Японии, но играет вместе с корейцем, который называл Бьонг-Хо, в клубе Белмер Харацука. Восьмой номер Адель Селеми, Тунис, играет в французском Нанте. Габриэль Батистута, Аргентина, вступает за Фиорентину. Капитан команды Роналдо, десятый номер, Бразилия, Интер. Одиннадцатый номер Антони де Авилла, Колумбия, Метростар. И 14 номер Дэвид Ньяти, играет, он из ЮАР, играет, представляет ЮАР, играет за швейцарский клуб Сен-Гален. Главный тренер команды — бразильский специалист Карлос Альберто Феррейра. Судейская бригада из Франции, главный судья Жиль Висьер, судьи на линиях Жан Беншабан и Клод Уфраси. Итак, 1-0, сборная команды Европы выигрывает. Этот матч, жеребьевка, вызывает громадный интерес в мире. 128 стран транслируют этот матч. Аудитория 2 миллиарда. Около 2000 журналистов, снимающих, пишущих и показывающих, говорящих здесь. Присутствует сегодня здесь примерно около 40 тысяч зрителей. Потому что одна трибуна, она не заполнена. Там находится сцена, где будет проводиться жеребьевка сразу после окончания матча. Ну, а мы смотрим, как развиваются события на поле. Обе команды, состоящие из звезд мирового футбола, стараются играть агрессивно, быстро. И вот сейчас угловой удар. Антони де Авилла делал передачу, колумбиец. И сейчас угловой удар. Андреас Кепке, любимец местной публики, он играет за Олимпик Марсель, поймал мяч. Перед началом игры было торжественное открытие. Президент ФИФА Жоао Виланш и сопредседатель комитета по проведению чемпионата мира Мишель Платини вручили памятные медали. Ну а Жоао Виланш, 24 года проработавший на своем посту, перед началом первенства мира,
сложит в себя полномочия, будет выбран новый президент, потому что Голланд уже больше не хочет. Так атакует сборная команда Европы. Штрафного нет, показывает судья. Достаточно прохладно. В Марселе вчера вообще было холодно, сильный ветер. Сегодня 3 градуса тепла, ветер поменьше. Но играть хорошо, не жарко. И на великолепном поле звезды демонстрируют свое великолепное мастерство уже в эти первые минуты. А вот нам показывают и повтор забитого мяча. Вот видите, 5-й номер Найбет ошибается, и 13-й номер это Мариус Лекатуш из Тяо бьет точно низом в угол ворот. Так неожиданно начался этот матч. Итак, еще раз хочу вас обратить внимание, в синей форме играет сборная команда остального мира. 6-й номер это... Многих мы хорошо знаем, некоторых не очень, но все футболисты, пришли на поле, заслуживают высокой оценки, потому что они вместе с своими командами вышли в финальную часть чемпионата мира. Восьмой номер это Адель Селеми, Тунисов. И Роналдо промахивается с близкого расстояния, ударил выше ворот. Ну, в общем, уже по 2, по 3 острых ситуации было создано. И я думаю, что сегодня игра будет на редкость корректной. И арбитр сегодняшней встречи в интервью перед матчем, Жюль Весье, рассказал, что он надеется, что сегодня ему не придется показывать желтый карточек. Дальний удар, мяч летит мимо ворот. Составы команд только уточнили сегодня, потому что не все игроки из разных стран могли приехать. Кто-то выступает за клубы, кто-то травмирован. Все время составы менялись, но, тем не менее, те, кто вышли, играют очень прилично. Это вот Мьё Бонг Хонг идет в борьбу с Бокшичем. Балаков. А это левозащитник Лемуан, Доминик из Бельгии. Он сделал не очень удачную передачу. Итак, 1-0 по-прежнему. В Марселе здесь будет проведено в чемпионате мира 7 игр, 6 в начале и 1 полуфинал. Ну а чемпионат мира, если вы забыли, начнется 10 июня и закончится 12 июля. В 10 городах Франции будет проходить. Сен-Дени, пригород Парижа, он выступает как отдельный город. Штрафной удар. Посмотрим, как футболисты остального мира разыграли. Хорошо разыграли. Ньяти, Дэвид Ньяти сейчас был ключом. Мяч перехватим. Балаков Бокшичу. Бокшич в центре поля. Долго ждал мяча Клюверт. Ну и под 10 номером представляющий Францию Зинедин Зидан пользуется уважением, потому что хоть он и не играл в Марселе, он родом из Марселя. Зинедин Зидан, 10 номер, Файфен за Ювентус. Файфенбергер. Отличный пас через всю штрафную площадку. Хайму Файфенгер, австриец, за Вердер играет. Роналдо. Далеко отпустил мяч, далеко. Пока он смотрел, где партнер, и мяч отскочил немножко, хотя поле в отличном состоянии. Определены уже 8 команд, которые будут, как говорится, матками группы. Это сборные Франции, Бразилии, Аргентины, Италии, Германии, Испании, Голландии и Румынии. Вот они возглавят группу, а всех остальных соперников будут им подпирать. Ну, тут тоже все будут делать, чтобы команды одного региона по возможности не попали в одну группу. Ну, и скоро мы узнаем, кто в каких группах. Хороший пас налево. Зидан сделал передачу. Балаков. Вновь Зидан. Клюверт. Лемуан. Вновь Балаков. Зидан. Справа Лекетуш свободен. Красный удар. Нарушил правила Нуреддин Найбет.
Он, собственно, и ошибся, когда забивали мяч. Пока он не очень уверенно чувствует себя на месте центрального защитника. Балаков устанавливает мяч, по-моему. Да. Стеночка близко стоит. Арбитр показывает, нужно отойти. Таких матчей еще в истории мирового футбола не было. Вот составленные таким образом. Но это звезды, им долго сыгрываться не надо. Бьет Иера в нижний угол ворот. И вратарь Жак Сонгово из Камеруна, вступающий за испанский Депортиво, отбил мяч после удара еще одного игрока испанского клуба Фернандо Иера. Угловой удар. Лекотов. Клюверт оттесняет от мяча. Клюверт падает, остается без мяча. И может возникнуть хорошая контратака. Роналдо. Слева, слева. Партер, хорошая позиция. Роналдо идет это направо. Не точно. Костакурта и Игера на месте центральных защитников сборной Европы. Офсайд, Бокшич. Один-ноль по-прежнему сборная Европы выигрывает. Хавьер Маргас из Чили. Третий номер сделал передачу. Ньяти. Идет с мячом. Отличный пас. Роналдо можно бить по воротам. Бьет метров с 22. Не очень сильный удар. Но мяч подпрыгнул перед вратарем. И Кепке тут потрудился, чтобы поймать мяч. Но ему было не особо трудно. Противников рядом не было. Соперников не было. Прекрасно сыграно. Бокшич мяч не попадает. Ну, а восьмой номер, напомню, участвовал так мужественно в борьбу с тремя соперниками сборной Европы за Пол Инс, англичанин. В Ливерпуле выступает, ну а раньше играл в Манчестере в свое время. Лемуан. Костакурта. Лемуан стараются обе команды широко действовать, особенно это относится заметно в действиях европейской команды Зидан. Фашенбергер. Иеро. Костакурта. А на месте центральный защитник остался Инс. Пас к линии штрафной площадки. Маргас. Отзывает мяч к центру поля. Инс вышел немножко вперед. Роналдо. Батистута. Положение вне игры нет. Давило гол. 1-1. Антони Давило, Колумбия 1-1. Делали искусственное положение вне игры футболисты Европы. И неудачно. Вот что значит несыгранность. Это важно особенно для игроков обороны, где слаженные действия особенно важны. Ну, давайте еще раз посмотрим. Было положение, если было, то у человека, который находился в пассивном вне игры, но мяч не попал. Итак, 1-1. А прекрасный пас. Вы смотрите, как великолепно отправил мяч мягко носком Роналдо. 1-1. Тут вратарь Кепки уже ничего не смог, конечно, делать. А мы смотрим его с другой точки повтор. Итак, Антони де Авилла играет в Колумбии в клубе Метро Старс. Играет в клубе Метро Старс, но это не колумбийский клуб, а американский. В США. Ну, из США еще есть в запасе Эрик Виналдо. Он и американец, и играет в американском клубе Сан-Хосе Клэш. Наверное, игроки, которые находятся в резерве, будут на поле, так что сегодня поиграют все. Сонга О. Oh.
Пока небольшая пауза, спокойствие в центре поля, но счет сравнен. Сначала казалось, что европейцы имеют преимущество. Но смотрите, как Роналдо ведет за собой партнера. И еще одна великолепная передача бразильца. Пас направо, прострельная передача. И Батистута едва не приправляет мяч в сетку. Угловой удар. Вот седьмой номер, очень симпатичен 20-летний полузащитник из Японии. Это тоже Наката, 20 лет ему. Он в своей сборной один из лидеров. И вот сегодня играет совсем неплохо. Удар от ворот, и европейцы идут вперед. Штваффенбергер. Смещается в центр, пас Датсману, защитнику, офсайд. Сейчас, офсайд, кстати... Бокшич уже, по-моему, в третий раз попал в положение вне игры. Франц Бекенбауэр. Я говорил, что звездам не надо сыгрываться, но в тактическом плане, конечно, это очень важно, особенно в действиях защитников. Вот Батистута бьет такой прекрасный удар. Особенно если играть не просто, а вот создавать искусственное положение вне игры. Здесь сыгранность необходима. Руководит, как правило, последний центральный защитник действиями. По его команде выходит и вперед. И вот когда забивали гол футболиста остального мира, здесь согласовывается. Клювер бьет. Неудачно. Кто-то задержался, кто-то не вышел. А в этой ситуации тут ошибок не прощают. Патрик Клювер. А это Габриэль Батистута. Что не имя, то звезда. Одна более яркая, другая менее. Но мы видим, какого класса футболиста. Один-один для тех, кто опоздал. Вы смотрите прямую трансляцию из Марселя. Сборная Европы, сборная мира в командах. Есть игроки, по два игрока из трех клубов есть, но нет игроков из одной и той же сборной. 32 игрока, запасными, представляют 32 страны, которые попали в финальную часть чемпионата мира. Костакурта, Инс, вот левый фланг свободен, никто туда не идет, Клювер. Сонга О бросается. Многие вот Сонга О и Нуриддин Найбет, они играют в одном клубе Депортиво. Я говорил, что корейские футболисты, японские играют в одном клубе. Белмер, Харацука, Клювер и Костакурта играют в Милане. Батистута, Роналдо. Да, еще два игрока играют за Монтерей. Бернал играет за Монтерей и Де Авилла. Бернал играет в Монтерей, а да, это в метро старте играет. И еще вратарь Руис Рубен Диас играет. Он парагвайец, играет тоже за Монтерей. Так что есть по парочке игроков. Нет положения вне игры. Роналдо приближается к штрафной площадке. Сейчас будет уходить влево. И бьет дальний угол. Гол! Блестяще играет Роналдо. Вот до этого эпизода он в роли разыгрывающего все время был. Делал передачи. Хорошо ассистировал и Батистуте, и других. Итак, 2-1. Сборная остального мира выходит вперед после удара Роналдо. Как хорошо вот. Он сделал обманное движение, сместился и ударил в дальний угол. Точно, как говорили мы в детстве, в шестерку. Верхний угол – девятка, а нижний – шестерка. Роналдо 2-1. Вот теперь европейцам надо что-то предпринимать. Вначале они начали активно, а потом потихоньку игра выровнялась. Ну вот, может быть, сейчас что-то удастся сделать. Малаков. Инс не стал бороться, чтобы в этой ситуации не нанести травму. Батистута, рядом Еро.
складанием игры. Ну и вы, наверное, обратили внимание, что у команды остального мира очень часто впереди оказываются три нападающих. Роналдо, Батистуту и Де Авилла. Ну, Роналдо вначале отходит назад, отходил назад и действовал как полузащитник, начиная комбинации, помогая партнерам. Файфенбергер. Инс. К Балакову мяч не попал. Наката сделал прячь направо. Вновь наката. Нет, мяч раз не попадает. Еще раз обратите внимание, очень быстрый, подвижный, хорошо видит поле. Это 20-летний полузащитник сборной команды Японии. Вот нам его и показывают. Балаков. Клюверт. Балаков. Бокшич начинается налево. Лека тут поторопился. Но вновь мяч у сборной Европы. Бокшич. Клюверт. Хотел сделать передачу между ног сопернику. Не получилось. В центре поля борьба. Костокурта часто выходит вперед, а вместо центрального защитника занимает Пол Инс. Вот он сделал хорошую передачу Бокшичу. Бокшич. Комбинация стенка не получилась. Мяч вновь футболиста в белой форме. Лекатуш. Длинный пас. Гвардарский удар с лета. Зинедин Зидан бил. Ах, какой удар. Какой смачный удар. Какая техника исполнения. Ну, не попал, что сделать. А если бы попал в ворота, мог быть и гол, и был бы великолепный мяч. Два один по-прежнему. Сборная остального мира выигрывает. Сонга О рукой бросает направо наката. И вот одноклубник Мьонг Бо Сонг. Правый защитник. Мяч остался у футболиста в белой форме. Судья свистка не дает. Лекатуш. Пас назад. Можно бить. Мяч эти чуть в сторону и чуть выше. Пол Инс бил. По-прежнему 2-1. Сборная Европы старается сейчас усилить натиск. Хорошая передача, Бокшич. Крайне неудачно сыграл. Он в таком впечатлении, что он испугался, что его будут атаковать, и очень жестко ставил ногу, мяч отскочил от него. А можно было даже не подрабатывать, можно было сразу пытаться ударить. Угловой удар. Мяч 11-метровой отметки и бьет по воротам. Капитан команды, правый защитник Хайма Файфенбергер. Он играет за немецкий клуб Вердер Бремен. Роналдо. Столкнулся с Иерро. Теперь Костокурта с мячом. Вновь Иерро. Балаков, Файфенбергер. Балаков сделал небольшую паузу и длинный диагональный пас на свободное место, но не очень точно. И Лемуан, левый защитник, не успел к мячу. На канале ОРТ вы увидите последний футбольный матч сезона. Московский «Спартак» в повторной игре 1/8 финала на Кубок УЕФА будет встречаться с немецким клубом «Карлсруэ». Трансляция начнется в 21 час 40 минут. Да, еще.
Еще один интересный матч вы увидите на канале Общественного российского телевидения. 9 числа последний матч сезона. Спартак, Карлсруэ, повторный матч 1/8 финала. И мы все с нетерпением будем ждать этой игры и желаем, конечно, Спартаку всяческих успехов. 21:40, сразу после программы «Время» начнется передача. Ну, мы вернулись в Марсель на стад «Велодром». Проходит увлекательная борьба звезд мирового футбола. Сборная Европы со сборной остального мира встречает. И пока 2-1, футболисты остального мира выигрывают толчок. Рукой толкнули Иера. Это Наката. Зидан. Клювер. Балак потерял мяч. Клюверт его атакует сзади, но он пропускает мяч Файфенбергеру. И Файфенбергер подпрыгнул. Сделал все, чтобы опять не нанести травму. Очень аккуратно играют футболисты обеих команд. А 14 номер это Дэвид Ньяти из ЮАР. Клемуан. Зидан. 30 минут сыграли команды. 2-1 по-прежнему. Иера. Еще один длинный пас. Диагональный. Отличная передача. Прекрасно. Прекрасно сыграл. Клюверт здесь уже в окружении трех соперников. И он демонстрирует великолепную технику. А вот Лека тоже сделал неточный пас. Но исправился. Отобрал мяч. Файфенбергер. Мощная атака сборной Европы едва не завершилась ударом, но сейчас есть возможность у сборной остального мира провести контратаку. Батистута, Роналдо направо, Роналдо приближается к штрафной площадке, Батистута бьет без подготовки, гол! Еще один прекрасный гол, как великолепно взаимодействуют эти два футболиста, бразилец и аргентинец. Габриэль Батистута, 3-1. Тридцать первая минута, 3-1. 0-1 проигрывали футболисты остального мира, сборная остального мира. И подряд забили три мяча. На экранах здесь, на электронном громадном табло появился талисман чемпионата мира Футикс. Он приветствует, жонглирует, причем приветствует успех команды остального мира. 3-1. Голы-то хороши. Сборная Европы увлеклась, пошли большими силами. И вот хорошая контратака увенчалась успехом. Толчок в спину. Найбет подтолкнул. Ну, извинился, конечно. Матч профессионалов, матч футболистов высокого класса. Но он товарищеский, дружеский. Тем не менее, футбол прекрасный. И уважительно относятся футболисты друг к другу. Бокшич. Лемуан Бокшичу. Сонгоу ловит мяч. Ловит в высоком прыжке. И рукой в очередной раз очень точно бросает. И комбинацию начинает Роналдо. Его никто не держит. Сегодня нет такой плотной, жесткой игры. Дают футболисты друг другу принимать мяч. Ну, не всегда, правда. Но вот Роналдо не имеет персонального опекуна. А для него это просто одно удовольствие получать свободный мяч. Идти вперед, а дальше он может обыграть, когда набирает скорость, и двух, и трех соперников. А сегодня он не только сам старается забивать, он все время хорошо взаимодействует с партнерами. Хавьер Маргас, центральный защитник, чилиец. Монгбуйо Хонг. Наката. Батистута. Роналдо. Комбинация с тем, не получилось. Файфенбергер в очередной раз идет вперед. Балаков. Клюверт. Нет, мяч ему не попал. Адель Салими. Тунисский футболист.
а промахнулся до Авилла. Ну, вообще, не очень уверенно играют защитники сборной Европы. Но обратили внимание, Лемуан, левый защитник, правый Файфенбергер не столько, да и центральный защитник Костакурта не столько обороняют, сколько стараются помочь забивать мячи. Поэтому в обороне пока сборной Европы порядка нет. С головы Зидана взят мяч. Бокшич в очередной раз. И опять Зидан, положение вне игры. Положение вне игры офсайд. Три один. Уже в первом тайме. Вначале казалось, что сборная Европы должна иметь преимущество. Как-то активно начали, но опять офсайд. Опять хочу отметить. Уж очень часто игроки обороны сборной Европы увлекаются подключениями вперед. И сзади образуются дырки, пространство свободное. Вот сейчас, видите, как сейчас был в центре поля. Не все было хорошо. Хороший пас пяткой, прекрасной пяткой, да, Вилла делал. И Ера. Нет положения вне игры. Бокшич вышел сейчас из офсайда, успел увидеть, что защитники оказались впереди него. И отошел назад. Ну, все было быстро сделано. Давилла. Роналдо. Селеми слева, у самой бровки. Маката. Батистута, Роналдо. Пятый номер за Найбет. Он оказался уже впереди. Роналдо не достал мяч. Чуть-чуть не достал. Ну и вообще, мне кажется, что очень долго держат мяч вот в последнее время футболисты Европы в середине поля. Поперек поля вот идет Балаков долго. Футболисты еще не в форме успевают ходить назад, и уже много их у линии штрафной площадки. Файфенберга. Клюверт. Инс. Балаков. Лемуан. Бокшич. Видел борьбу с Марселем Бернау. Прекрасно сыграл Бокшич. И штрафной удар. У самой линии штрафной площадки было нарушение, но Марселем Бернау не очень уверен в этом. Свободный удар. Свободный удар. Как использовать его? Передача низом. Верхом вряд ли разумно делать. Низом лучше. Вот. Низом опаснее было бы. Клюверт. Лекатов. Клювер бил метров с 20, с 18, но не очень сильно. Роналдо. Да. Разумно, там свободно. Там соперников нет. Батистута. Мьонг Бохонг. Диавилла, Роналдо. Батистута, Роналдо, Селеми устремляется в штрафную площадку. Ой, какой пас и гол. Прекрасно вновь Роналдо и вновь Батистута. Как сыграны эти два великолепных футболиста, как они хорошо взаимодействуют. 4-1, а идет 30, какая, 4-я минута. 4-1. Вот здесь Селеми оказался в положении вне игры, но он вовремя вышел. 38-я минута. Еще раз смотрим. Какой мягкий бросок. Не удар, а бросок. И Батистута вовремя откликнулся. Ворвался сквозь строй защитников, которые стояли и не преследовали Батистуту. Запишем вновь Батистута. Ну а если вы забыли, на первой минуте Мариус Лекатуш 1-0, а потом мячи подряд забивали футболисты сборной остального мира. Деавилла, Роналдо, Батистута и Батистута вновь. 4-1. Инс.
Шич. Фонго помешал Бокучу ударить, но потерял мяч из виду. Иеро. Роналдо. И есть возможность еще одну контратаку провести. Налево, налет. Сам идет, оставляет мяч. Давилла. Тот решил ударить и пожать еще. Ну вот как не доверяют партнеру, который находится слева, футболисты остального мира. Адали Селеми уже который раз находится в хорошей позиции. Макенбару, похоже, сам хочет выйти сейчас на поле, чтобы укрепить оборону. В обороне большие проблемы, пробелы у сборной Европы. Балаков. Центр поля, футболисты в синей форме проходят значительно быстрее. И мне кажется, часто передерживает мяч Красимир Балаков. Финт Зидану. Зидан направо. Лекатуш. Вратарь погорячился и с трудом выбил мяч. Угловой удар у ворот Жака Сонго О Камеруна. Лекатуш. Вот так только тренируют вратарей такие длинные передачами справа, мягкими, чтобы разогреть вратаря. Роналдо. Блестяще играет сегодня футболист. Собственно, редко можно видеть, когда он плохо играет. Случайно многие специалисты говорят, что через год, через два, ему всего 20 лет, это будет второй Пеле. Бокуч. Пас назад, и грубейшая ошибка. Давила. Батистута. Роналдо. Вновь Роналдо. По-прежнему мячом футболисты в синей форме. Селеми бьет, и мяч подает в штангу. Мяч подает в штангу и уходит за пределы поля. Кстати, этот футболист тоже здесь пользуется какой-то поддержкой, потому что играет во французском Нанте. Крестокурта и Ерта. Мне такое впечатление, что играют пока каждый за себя. Так захотел, пошел вперед. Один, тот другой. Бокшич испугался после нескольких неудачных положений, положений вне игры. Он сейчас не побежал, когда был, сейчас находился в правильном положении, не было офсайда. Мьонг Бохонг. Ньяти, Давилла, Батистута. А Батистута смотрит, где же Роналдо, где же Роналдо. Давилла бьет издалека. И я вам скажу, что в первом тайме у Андреса Кепки значительно больше было работы. Мы под работой подразумеваем, когда он мячи отбивал, и под работой подразумеваем то, что он достает мячи из сетки. У него работы было много больше, чем у голкипера, который находится в противоположных воротах. Лекетов. Ин. Клюверт. Двигаются меньше футболисты сборной Европы. Стоя. Трудно переигрывать, даже если имеешь высокую технику. Нужно прибавлять движение. Батистута. Роналдо и Кепке. Роналдо выигрывает вратаря. И прекрасно опять Батистута и Роналдо. Эта пара сегодня просто блестяще действует. Наконец, теперь Роналдо забивает с подачи Батистуты. 5-1. Что творится? Да. Какой великолепный пас за спину защитникам. Кепке погорячился, и здесь правильно сделал, он не стал врезаться во вратаря. 5-1. А идет 43-я минута. 43-я минута матча. Роналдо.
Кепке красиво на всякий случай тут упал, сделал такой акробатический прыжок. Ну, хотя бы один мяч до перерыва отыграют футболисты Европы. Но просто немножко стыдно проигрывать с таким счетом. Роналдо. Давилла. Играть можно. Я посмотрел, кто же находится в резерве у сборной Европы. Ну, Сорен Колдинг из Дании. Вратарь Фроде Гродос из Норвегии. Славишай Аканович из Югославии. Гордон Дьюри из Шотландии. И не приехал, хотя и заявлен, иранский полузащитник Мехди. Между прочим, первый тайм закончился. 5-1. Rated player struck twice in 6 minutes. This is second goal. 4-1 to the rest of the world. Ronaldo wrapped up a miserable first half for the European team, scoring 3 minutes before the break. 5-1 at half time. Ronaldo a couple and Batistuta a couple, so that lethal combination of the Argentinian and the Brazilian showing their high-class world standard, which is what this game was supposed to be about in the first place. Sitting beside me, Ray Clements, who's been enthralled by some of the things happening. And the very first thing you pointed out to me there at the break, Ray, was that you were rather surprised at Andreas Kopka's age, 35 years of age, but on the other hand, they do mature well, goalkeepers, at that age. Well, yes, I mean, goalkeepers are still playing, you know, way past that. You know, Dino's off played in the World Cup at, what, 40, 41 years of age. Peter Schilt played in the World Cup at that age as well. So it is, within the capabilities of goalkeepers, if they're lucky with injuries and look after themselves, to play on until they're nearly 40. But I always had in my mind that Kopka was sort of nearer 33 to age. But you live and learn every day in this life. Well, I mention that because it looks as if we're having goalkeeping substitutions and that the two substitute goalkeepers will come on, Frode Grodas and Ruben Martin Diaz Ruiz. We assume that because of the warm-up that was taking place by both sides at halftime. There's Gordon Dury, the Scottish international, who was drafted into the side just a couple of days ago after it was made clear that Gary McAllister has a serious injury. He was the first choice, the Scottish captain, couldn't make it, and in he comes into the side. Very much an attacker who started off with your club, with Tottenham Hotspur. Well, here we are at the start of the second half.
Общественное российское телевидение продолжает прямую трансляцию из Марселя. Интереснейший матч звезд мирового футбола продолжается. Сборная мира против сборной Европы, сборной остального мира. Команды вышли на второй тайм после 45 минут игры. 5-1 сборная остального мира выигрывает. И я напомню, как развивались события. Уже в начале встречи Мариус Лекатуш, полузащитник сборной команды Европы, забил мяч. А потом забивали мячи только футболисты остального мира. Причем забивали нападающие, три нападающих сборной остального мира. Один мяч забил Де Авила, по два Батинсута и Роналдо. В белой форме европейцы, в синей форме команда сборной остального мира. Произошло несколько замен, и сейчас по ходу игры будем разбираться. А так, состав сборной команды Европы. В первом тайме играл Андреас Кепке, вратарь. Сейчас его заменил норвежец Фроде Грота. Второй номер Хайме Пфайфенбергер, капитан команды, играл. Четвертый правый защитник, слева играл Доминик Лемуан, шестой номер. А вот появился, в центре играли Фернандо Йеро, номер 5, и Алессандро Костакурто, номер 4. Йеро я не вижу на поле. Появился по 14 номерам Славиша Йоханович Югослав, играющий в испанском Тенерифе. Полузащитники команды, сборной команды Европы. Красимир Балаков, номер 7. Это Ален Бокшич. Пол Инс играл под 8 номером. Зинедин Зидан 10 был. И нападающих было двое. Патрик Клювер 9 номер. Ален Бокшич номер 11. И вот какие произошли замены. Значит, Йеро заменил Яканович. Датский защитник Сорен Колдинг заменил левого защитника Лемуана. У Сорена Колдинга третий номер, играет в Дании в клубе Бромсбю. Клюверта заменил Гордон Дьюри, шотландский игрок, полузащитник, нападающий, играющий в Глазго Рейнджерс. Какие состав сборной команды мира? Значит, играл в первом тайме Жак Сонго, вышел другой вратарь. Руис Диас из Парагвая играет в Монтеррей. В обороне играл справа Монтбио Фонг. Слева играл Дэвид Ньятти. Центральные защитники Хавьер Маргас, номер 3, и Нуреддин Найбет, номер 5. Ну, защитники Марселина Бернал, номер 6. Хидетоши Наката, номер 7. Адель Селеми, номер 8. Вот три нападающих. Габриэль Батистута, номер 9. Роналдо Витакамото, номер 10. И Де Авила, 11 номер. И вот такие произошли замены. Вместо Давида вышел американец Эрик Винальдо, играющий в Сан-Хосе. Клэш, ну, вратаря уже сказал. Больше замен сборной команды остального мира нет. Судьи из Франции, Жюль Бесхер. Главный арбитр Жан Беншабан и Клод Фрати, судьи на линиях. И я вам еще раз повторю тренеров. Тренер сборной команды остального мира Карлос Альберто Перейра. Тренер сборной команды Европы Франц Бекенбауэр. Неудачно играли европейцы большую часть первого тайма в обороне. Я бы сказал, играли расхлябанно. И вперед шли, и назад не возвращались, страховали друг друга. А связка Батистута Роналдо действовала просто великолепно. Ну, что будет во втором тайме, посмотрим. Что-нибудь изменится или нет. 5-1 по-прежнему. Четырнадцатый номер – это Ньятти. Злой удар. Все ждут, как же сейчас европейцы будут отыгрываться. Все уверены, что европейцы должны забивать мячи, в конце концов. Пфайфенбергер. Вот смотрите, сколько футболистов в белой форме, в чужой штрафной площадке. 7 или 8. Бокшич. Не удалось обыграть ему Бернала.
Ну, еще обратили внимание, в отличие от европейцев, защитники сборной остального мира не увлекались выходами вперед, старались играть на своих местах и, в общем, надежно играли в обороне. Лекатуш. Удар не очень сильный. Мукшич вроде бы активен и двигается много, но удары у него не получаются. Это Карлос Альберто Перейра, бразильский специалист, главный тренер сборной команды остального мира. Пока игра в втором тайме началась очень спокойно. Виналдо, Эрик Виналдо, то мы хорошо знаем, и на чемпионате мира в Америке он играл. Великолепный длинный пас. С трудом мяч остановлен, но он, тем не менее, остался в сборной остального мира. А делает передачу Хавьер Маргас. Итак, в центре обороны, теперь рядом с Костокурто, видимо, постоянно будет играть Инс. Вот обратите внимание, Инс сейчас на месте центрального защитника. Колдинг. Мне показалось, что был офсайд, но судим виднее. Зидан бил с острого угла и ворота не попал. И с капитанской повязкой теперь Зинедин Зидан. Один по-прежнему. И вы, наверное, обратили внимание, что все пять мячей были забиты при непосредственном участии Роналдо. Три сделал он голевых передач, и два мяча забил сам. Во всех пяти голах участвовал. Маргас. Итак, вратари Фроде Градос, он из Норвегии, играет за английский клуб Челси, а Рубен Руис Диас, он парагвайец, играет в Монтерее. Роналдо. Лекатуш Балаков. Лекатуш. Нет, опять. Мяч вроде не падает. В очередной раз пускает возможность Мукшич. Зидан. И Балаков теперь неудачно сыграл. Балаков. Зидан. Нет, не дает бить. Свисток прозвучал. Лекатуш Мукшич. И вот не удалось Мукшичу в очередной раз хорошо ударить. Сейчас пока в начале второго тайма игра проходит не очень быстро. Мукшич и слева Зидан. И очень прилично играет чилийский защитник Хавьер Маркес. Уже не в первый раз мы видим, как он выходит в честь из трудных положений. Он сейчас был один против двух соперников. А Мукшич очень сблизился. Можно было чуть раньше сделать передачу Зидану. Угловой удар. Мяч отбит, и еще раз можно с угла поля сделать передачу. Пасыч миновала. Батистута. Славиш Яканович. Колдинг направо делал. Диагональный пас. Мьон Бохонг. Батистута. Неплохо, совсем неплохо разыгрывается мяч. Смотрите, какое взаимопонимание. А это Найбет вышел вперед.
отстал немножко мяча. Олын на месте центрального защитника. Яканович на его месте. В средней линии. Холдинг. Балаков диагональный пас Пасенбергеру. Высокий пас, таким парашютом мяч через штрафную площадку. Пас назад, неплохо, неплохо. Риск был, конечно. Можно было своего рода послать мяч, но Марселино Бернал точно в руки вратарю отправил. Инс. Яканович. Пока не очень заметен Дьюри. Располагается на левом фланге, но мяч к нему не впадает никак. Шотландский игрок Гордон Дьюри выступает за Глазго Рейнджерс. Стараются не торопиться. Футболисты сборной остального мира, но стараются подольше держать мяч. У себя, естественно. Локотов. Зидан в штрафной площадке. Пенальти должен быть. Нет. Арбитр показывает угловой удар. Мог назначить пенальти, никто бы ничего не сказал. Ну, смотрим очередной угловой удар. И ничего опасного. Хотя бы сейчас что-то получится. Зидан. И опять по сверхам. Удар хорош. Датчанин Холдинг. Играет сейчас на месте левого защитника. Прилично ударил. Очень прилично. Роналдо мяч не попал, но он оказался у седьмого номера Наката. А это Балаков. Яканович. Бокшич достанет мяч, должен достать. У самой линии достает мяч. Рядом Колдинг. И ошибка в передаче. А вот теперь сейчас Батистута и Роналдо оказались рядом. Роналдо. Слева Реквиналдо. Батистута. Пас направо. Совсем неплохо. Мьон Бохонг. Пас низом. Напрасно Батистута пропускал мяч. Там не было партнера. Балаков Холдинг. Теперь нужно приближаться к штрафной площадке каким-то образом. Это подарок Зидан сделал сопернику. Балаков. Юри. Инс. В том тайме он очень заметен. Вышел и играет всего немного, но уже сделал несколько острых передач и ударил поворотом неплохо. Лекетов. Бернал отобрал на мяч. Дьюри. Пасенбергер. Офсайд. Зидан так не торопясь. И тем не менее оказался за спинами защитника в момент передачи. Бакенбауэр перед вами и его штаб. Ну, в обороне вроде все в порядке во втором тайме. Но не клеится игра впереди. Роналдо. Итак, внимание.
Роналдо с мячом. Отлично, нет положения вне игры. На этот раз Эрик Винальдо не смог забить мяч после отличного паса опять Роналдо. Балаков, Файфенбергер. Файфенбергер играет, но почему-то повязку отдал во втором тайме Зидану капитанскую. Балаков. Нет, этот парень очень здорово. Цепко играет Хавьер Маркес. Ну теперь можно забить. Зидан. Гол с какого-то немыслимого острого угла. Совершенно нелогичное решение. Партнер там Бокшич был рядом. И тем не менее Зидан забил мяч. 5-2. Вот еще раз смотрим. Обыграл вратаря. Почти дошел до линии. И тут с острого угла попав, мяч попал кому-то из защитников в ногу. И от ноги уже влетел в сетку. 5-2. И замены в составе сборной команды остального мира. Роналдо уходит. И вместо него выходит Дэйан Бартон из Ямайки, играющий в Дерби Каунти. И Батистута уходит. И вместо него выходит Хусейн Сулеймани из Саудовской Аравии. Тоже молодой парень, ему 20 лет, Бартону 21. Итак, 15 номер Дэйан Бартон, 13 номер Хусейн Сулеймани. Еще одна замена, нет? Тут капитанскую повязку Наката взял, но я не думаю, что он ее будет держать у себя, отдаст кому-то из более опытных игроков. И Наката, молодой игрок, ему 20 лет. Ну что ж, дают всем возможность тренеры поиграть футболистам. Ну и теперь не так сильна атака наверняка будет у команды остального мира. И европейцы имеют возможность сократить разрыв в счете. Не говорят отыграться, отыграться трудно, три мяча отыграть. И в таком матче возможно все. Йоканович. Селеми. Дэвид Няти невысокого роста, но очень подвижные цепки левый защитник. Бернал. Наката. Все-таки оставил капитанскую повязку у себя. Да не, тут некогда было передавать ее кому-то. Сразу же игра пошла. Малаков. Диюри. Ну и вновь левый защитник. Холдинг. Пока тут ничего серьезного не происходит. В центре поля. Ну вот, может быть, сейчас что-то удастся сделать. Футболистам остального мира. Слева. И отличный пас направо. Ну, нужно добивать. Дэйан Бартон, получив отличную передачу с левого фланга от левого защитника Дэвида Ньятти. Выстрелил метров с 7, с 8 до ворота не попал. Какой хороший пас. Вновь защитники неудачные. Европейская команда сыграли, выстрелились в одну линию и никто никого, собственно, и не прикрывал соперников. Ну, а это перед вами блестящий Роналдо. Автограф подает уже на скамейке запасных. Наката. Ошибся. Лекотуш. Диюри. Пальцем Бергер в такой площадке. Неплохой пас, но
Фокси сегодня все делает не в попад. Юканович. Колдинг Дьюри. Лекатуш. Маргас прикрыл Бокшича. Вратарь, еще раз напомню, Рубен Руис Диас из Парагвая. Найбет. Ньятти. Положения вне игры нет, и теперь... Винальда с мячом. Комбинация стенкой, можно забивать, можно было сразу ударить. В атаке разнообразнее, тоньше, умнее, что ли, сегодня играют футболисты сборной остального мира. Балаков. Это был не пас, а словно отпихнулся от себя мяч Балаков и, конечно, попал в соперника. Винальд отошел назад, сделал передачу Бернала. Тот перевел мяч на свободный фланг. Левый, Ньяти. Бартон. Вновь Ньяти. Сейчас сборная остального мира. Несколько молодых, очень талантливых футболистов, как говорится, звезды будущего. Наката 20 лет. Сулеймани 20. Бартон 21. 21 год. И играют очень прилично эти ребята. Ньяти. Играет очень... Команда Феррера играет очень внимательно, очень строго в обороне, не позволяет никаких вольностей, цепко, дисциплинированно. Маргас направо, Мьонг Бохонг. Винальда Сулеймани и Ньяти, левый защитник, вошел в стартовую площадку, пытается обыграть Лекатуша, прострел. Мяч летит верхом и покидает пределы поля. 5-2 по-прежнему. Жао Виланш, президент ФИФА, 82 года ему, 24 года на этом посту. Сколько он пользы принес мировому футболу. Вот, еще раз напомню, что перед началом чемпионата мира за 2 дня будут выборы нового президента ФИФА, и Жао Виланш сказал, что он уже больше не будет президентом. Балаков. Дьюри. Колдинг. Очередной дальний удар Колдинга. Опасный удар. И очередной угловой. Лекатуш вновь выполняет угол право. Что-то никто идет, не идет к нему навстречу, чтобы как-то разнообразить выполнение угловых ударов. Ну и ничего, собственно, и не получили после этого углового европейца. Вот Холдинг уже на месте правого защитника Зидан. Вратарь хорошо сейчас вышел вперед. Винальда. Пошел в стиле Роналдо сейчас шел. Вперед Роналдо, шел Винальда. Вот он с мячом по-прежнему. Ах, поточнее бы. Пас. И можно было завершить атаку ударом к воротам. Яканович. Пайфенбергер. Балаков. Колдинг.
Юрию Якановичу, тот налево холдинга просто загоняли. То направо ему сделали передачу не очень точно, теперь налево, слева. Наката. Хавер Маргас, безусловно, один из лучших сегодня на поле. Селеми, восьмой номер. Ньяти. Погорячился. Балаков. Зидан. Нет, тут таким ударом трудно забить. Во-первых, удар не сильный. Перебросить вратаря было трудно. Он далеко не выходил вперед. Он был практически на линии ворот. Даже если мяч летел бы точно, он бы достал мяч. Сулеймани. Хусейн Сулеймани, Саудовской Аравии. Яти. И хорошие футболисты появляются на африканском континенте, в Азии, в других странах. Ну, смотрите, гол должен быть. Зачем? Это было пижонство, конечно. Ну, партнер-то справа один стоял. Конечно, хочется самому отличиться в таком матче. Но партнер просто был в идеальной позиции. Бартон был один справа. Балаков. Проиграл борьбу, естественно. Два соперника против него боролись. Зидан. Бартон. И штрафной удар будут выполнять футболисты остального мира. 5-2 по-прежнему. Ну что сейчас сделать футболисты остального? Удастся ли передачу сделать? Нет, не удалось. Пайсенбергера. Лекатуш. А теперь Виналда. Наката. Смело играет по всей штрафной площадке, своевременно выходит вперед. И вратари появились, смотрите, в разных странах, очень неплохие вратари. Профессионально подготовленных, тактически грамотные. И опять сборная остального мира атакует, ну что, атакует прилично. Вратарь Гродос, вратарь сборной Норвегии. Хороший вратарь, играет в Челси. Положение вне игры. Со стороны европейцев не видно пока. А второй тайм, до середины второго тайма, нужно отыгрывать 3 мяча. Как-то не очень стараются футболисты Европы. Ну, может быть, в конце матча что-то изменится. Юрий. Лекатуш Бокшич. Балаков Бокшич. Холдинг. Холдинг. Можно бить. Лекатуш.
Много-много передач. А настоящий остроты ворот не создается. Ньяти. Вновь защитник сборной остального мира идет вперед. Ньяти и Сулеймани были. Не поняли немножко друг друга. Инс. Холдинг. Вот перед Холдингом свободный фланг. Можно было идти по вдоль бровки. Нет, сместился в центр. Йоканович. Холдинг. Зидан. Отходит назад вдоль линии штатной площадки. Идет вперед и теряет мяч. Бартон. Зидан потерял мяч и не собирается догонять его, чтобы отобрать. Виналдо. Отличный пас. Бартон грудью останавливает и бьет в упор. Мяч отскакивает от вратаря. Гродоса угловой. Нет, удар от ворот. Извините, я ошибся. Судья определил, что удар от ворот. Декабря на канале ОРТ вы увидите последний футбольный матч сезона. Московский «Спартак» в повторной игре 1/8 финала на Кубок УЕФА будет встречаться с немецким клубом «Карлсруэ». Трансляция начнется в 21 час 40 минут. По-прежнему на Марсельском велодроме 5-2 в пользу сборной команды остального мира. Ну, а я посмотрю прямую трансляцию матча звезд мирового футбола. Сборная Европы играет со сборной остального мира. И после первого тайма был счет 5-1. Один мяч, один гол отыграли футболисты Европы. Но разрыв по-прежнему велик. И футболисты остального мира, знаем то, что вместо Батистуты, Роналдо, вышли молодые футболисты, продолжают играть активно и агрессивно. А на стадионе все готовится к тому, чтобы сразу после окончания матча начать жеребьевку чемпионата мира. 32 команды будут распределены на первом этапе на 8 групп. Результаты жеребьевки вы узнаете в нашей программе «Время». А более подробно о группах, кто с кем будет играть, вы узнаете в нашей воскресной передаче «Футбольное обозрение». Ну, Холдинг может забивать. Сделал пас хороший. Безусловно, Холдинг, вышедший во втором тайме, один из лучших в сборной Европы. Балаков сейчас не смог завершить комбинацию. Получил хороший пас. Инс. Еще один пас в штрафную. Холдинг. Комбинация Стенка. Бокшич. Ну уж тут можно было бить кому-то уже. И Бокшичу можно было бить. Нельзя было заводить мяч, что ли, ворота. Вот так много футболистов в белых футболках, что они даже мешали друг другу. Бартон. 15 номер, еще раз скажу, это Дэйен Бартон из Ямайки, выступающий в английском клубе Дерби Каунти. А 8 номер, это Адель Селеми, тунисский игрок из Нанта. Холдинг. Балак мяч не получил. Бернал. Селимани. Ньяти. Мяч пролился направо, там был Виналдо, но попал в вратарю Фродо Гродосу. Пайфенбергер. Зидан.
самый броски, потому что мяч смещается в центр, вновь Файтенбергер. Пошел почти до углового флажка, перед ним Ньяти. Мяч оттесняет его и выбивает за пределы поля мяч. Аут. Балаков. Пас назад. Олег, это уж Колдингу. Колдинг идет к штрафной площадке, пас в штрафную. Колдинг падает, мяч отскакивает к Джури. Угловой удар. Гордон Дьюри будет выполнять пас Колдингу. Балаков. Дьюри. Инс. Балаков. Нет положения вне игры. Яканович. Зидан. Мокшич нет. Не пустили его в штрафную площадку. Мяч выбит, но не очень далеко. Мокшич. Наката. Зидан. Наката переводит мяч в противоположный броски, но мяч выкатывается за пределы поля и аут. Лекетуш. А мы смотрим предыдущий эпизод. Дьюри. Дальних ударов немного, но вот Дьюри решился ударить и сделал это не лучшим образом. Один минут осталось играть команда во втором тайме. По-прежнему 5-2. Финал был в поражении вне игры. В офсайде нового мяч остался у европейцев, поэтому слегка не последовало. Дьюри. Колдинг. Мьон Дохонг. Назад Маргасу. Площадке, что же он сделает? Пас, хороший пас. Ну кто забивать будет? Вне игры еще. Еще к тому же вне игры. Лекатуш мог сам бить. Во-первых, пас был неточным. А во-вторых, во-вторых, не выражение вне игры. Футболисты Европы все время стараются делать много передач, находя штрафной площадки вблизи, штрафной старается завести, что ли, мяч в ворота. Еще раз тоже удар повторить. Свободный удар. Напомню, что в первом тайме в начале игры Мариус Лекатуш увидел сборную Европы вперед. Потом через несколько минут Деавилла сделал счет ничейным. Роналдо 2-1, Батистута 3-1. Батистута 4-1, Роналдо 5-1. И во втором тайме отыграл один мяч Зидан. 5-2. Лекатов. Зидан. Поле уже кончилось, но Зидан догнал мяч в самой линии, не дал ему уйти за пределы поля, но уже трудно было сделать хорошую точную передачу. Риналдо. Наката Бартон. Яканович Юрий. Файфенбергер Юрий уже справа в боковой линии. Футболисты сборной Европы очень мало двигаются без мяча. Вот когда кому-то дрейфуется мяч, футболист бежит. Очередная
прострельная передача с левой Зидана, и вновь мяч попадает не к партнеру, а к сопернику. Ньятти. Футболисты в синей форме идут вперед и смело. Пять футболистов у штрафной площадки, чужой штрафной площадки Сулеймани. По штрафную. Ну, забивать надо. Забивать надо, но как же можно было так промахнуться? Сулеймани хотел техничным, мягким таким не ударом, а броском, что ли, отправить мяч в сетку. Ну, ворот не попал. А вообще комбинация была красивой. Вот смотрим это завершение. Ну и вратарь сыграл, честно говоря, не лучшим образом. Фродо Гродос присел, почему-то сел на колени. В этой ситуации совсем было неразумно. Ну, повезло команде Европы. Осталось совсем немного до финального свистка арбитра из Франции Жюля Весьера. 5-2. Ясно, что сегодня европейцы не выиграют. И ясно, что выиграют их соперники. Ну, а потом жеребьевка. Еще раз вам напомню, что главный результат вы узнаете в программе «Время» на нашем канале и в воскресенье более подробно в футбольном обозрении о жеребьевке. Бартл. Итак, положение вне игры после некоторого раздумья. Судья на линии поднял флажок, словно раздумывая, может быть, дать возможность европейцам отыграть еще один гол. Вот он все-таки решил, что в любой ситуации вне игры есть вне игры. Ньятти. Сегодня Бокшич, еще раз подчеркиваю, играет активно, но как только касается дела завершения, как только он находится вблизи ворот, он все время ошибается, и мяч отскакивает от него, или бьет он не очень сильно и неточно. Ален Бокшич, игрок сборной Хорватии, играющий в итальянском Лацио. Сулеймани, пас назад и штрафной удар. Это половина, он нарушил правила. И арбитр дает свисток об окончании матча. 5-2. Матч был интересный, согласитесь. Особенно в первом тайме. В отдельных эпизодах звезды показывали просто классный футбол. Ну и заслуженно победили сборная команды остального мира. Европейцы не показали настойчивости, характера и проиграли 3 мяча. Ну, счет хороший, голы были неплохими. Но на поле выскакивают болельщики, это главное, образом дети, которые стараются взять автограф, обнять любимцев. После Зидана много игроков. Ну а мы смотрим фрагменты второго тайма. Это вот мяч забитый, единственный мяч забитый после перерыва. Наиболее красиво. А этот забитый мяч в первом тайме, когда Роналдо, получив пас от Батистуты, обыграл вратаря Кепки и уже послал на пустые ворота. Еще раз нам показывают этот красивый эпизод. Роналдо еще посмотрел назад, не догоняет ли его кто. Нет, догнать уже было невозможно. На поле, на стадионе готовится все к жеребьевке. Здесь же на стадионе все будет.
5-2, вот на каких минутах, вы видите, были забиты мячи. And there's one player in the middle there just now. I think actually what they're doing is they've got Zidane's shirt and they're fighting over Zidane's shirt that they ripped off his back. Good-natured, but nevertheless it shouldn't have happened, Ray. And remember, the French have been at loggerheads with FIFA about fencing. FIFA had insisted at one stage, would you believe, they said, if you don't put down the fences, we're not going to have the World Cup in France in the first place. Well, the fences are coming down. The draw is coming up next. This is Sports Center, I'm Gareth Evans. João Havelange, in his final year as FIFA president, met the all-star teams taking part in tonight's curtain raiser to the World Cup draw in Marseille's Stade Vélodrome. After formalities, Europe made an immediate impact against the rest of the world 11. Romanian international Marius Lacatus put Franz Beckenbauer's team ahead after just 1 minute, following a bad mistake by Moroccan Nouredine Nebet, handing it to him on a plate. But the lead was short-lived. Colombia's Anthony de Avila equalised in the 17th minute, and the rest of the world took total control. Appropriately enough, the world's most expensive player, Ronaldo, put the rest in front after 22 minutes, placing his shot beyond the outstretched reach of Europe's goalkeeper Andreas Kupka. Then Gabriel Batistuta, Argentina's most celebrated player, struck twice in 6 minutes. This, his second goal after 37 minutes, making it 4-1 to the rest. Ronaldo wrapped up a miserable first half for the European team, scoring his second goal 3 minutes before the break for a 5-1 scoreline. Well, Beckenbauer's boys pulled a goal back 15 minutes into the second half. France's Zinedine Zidane showing great composure. Rounding Jacques Zongo of the Cameroons and making it 5-2. Europe had stopped the rout but couldn't close the gap. 5-2 the final score, but a feast of entertainment.